Закончила обслугу этого мотоцикла. Это фирмы UM. Команда Renegade 2025 года. Сейчас первый запуск двигателя. Насос пусть закачает. Еще раз можно. Отлично. Отлично завелся. Посторонних шумов нету. Ну все отлично. Как реагирует на газ, хотя он холодненький еще. Нормально. Все хорошо. Ну все, в принципе. Готовый. Всем хорошего дня и хорошего настроения.